Геленджикская бухта, вот Геленджик. Вот. У тебя положение тела такое, знаешь, ну вот, грубо говоря, как мешок с картошкой на сиденье. Ты при этом вроде бы и оттягиваешься, но как-то оно, знаешь, оно такое какое-то, как будто ты очень устал. Ну, наверное, такие. Ты не спешишь сделать до конца. Ты такой вроде знаешь, что надо оттяжка, а сил мало, и поэтому так чуть движение назад и все. И поэтому еще, когда приземляешься, долетаешь и отдает немножко на. Ну так что, так-то ты прыгаешь уже все. Уже психологически самое главное, знаешь, что Смысл тренировки был, чтобы ты в момент выпрыга в этой средней точке почувствовал невесомость. И вот в этой точке ломаешь мотоцикл вниз. Я поймал. Попал. Целый. Да вроде живой, целый.